Вы готовы преобразить свой дом с электрическим камином Paso Doble от Grand Камин? Этот уникальный камин сочетает стиль и технологии, создавая атмосферу уюта с реалистично имитируемым пламенем и эффектом пара, поднимающим клубы дыма. Установка проста. Просто подключите его к электросети и насладитесь теплом без необходимости в дровах или угле. Paso Doble идеально впишется в любой интерьер, станет центральным элементом декора вашего дома, ресторана или гостиницы. Этот камин не только долговечен и стильный, но и экологичен, подходит для семей с детьми и тех, кто ценит комфорт. Готовы создать уютный уголок? Не пропустите своего шанса. Приобретите электрический камин Paso Doble уже сегодня и наслаждайтесь атмосферой настоящего камина в вашем доме.